Бетонная стяжка 2.0. Самая лучшая, самая прочная, самая надежная. Будет полезна каждому, кто хочет себе самый лучший пол. Для начала начнем с понятий, что считать самым лучшим. Совпадает ли мое лучшее с вашим лучшим? Меня воспитывали в советских традициях производства, плана, надежности и так далее. И, возможно, поэтому я рассказываю вам про бетон, штукатурку, про планы производства, про организацию. Судя по комментариям, вы бы хотели, конечно, посмотреть, как обои подобрать под светлый пол. Но ничего, я со временем обязательно исправлюсь. В советские годы все строилось на века. С большим запасом прочности, все заводы, пароходы, чтобы если опять война, то мы полностью готовы. Можем клепать танки и вообще ни о чем не заморачиваться. И вот, исходя из таких соображений, я и выбираю технологии. Сегодня у нас стабильное, завтра много денег, замечательно, и мы делаем ремонт у себя в квартире. И стоит ли мне сделать более хрупкие стены, которые прослужат 10 лет вместо 50? Ну ведь раз в 10 лет точно все делают ремонт. Но мое военное воспитание говорит о другом. Окей, сейчас все отлично, но что будет через 10 лет, хрен его знает. Вполне возможно, что у меня не будет ничего, и кроме вот этой вот квартиры. И желательно, чтобы в ней ничего не отваливалось, не отклеивалось, и чтобы она была примерно такая, как в день сдачи. Ну, а если через 10 лет у меня все шикарно, я богатый человек, так это же отлично. Тогда я, наверное, успешный человек, который ценит свое время. И делая ремонт в своей квартире через 10 лет, мне не нужно сносить все полностью, потому что еще 10 лет назад Сергей Кодолов сделал мне такие надежные стены и полы, что они и сегодня выглядят как новенькие. И спустя 10 лет мне нужно просто переклеить обоечки и все, и у меня новый ремонт в квартире. Быстро и за 3 копейки. Собственно говоря, примерно такая парадигма сидит у меня в голове, и я считаю, что лучший пол — это самый надежный пол. Чем отличаются разные стяжки друг от друга, я показывал в предыдущих видео, я ссылочки оставлю там в описании и в подсказках. Переходим непосредственно к технологии. В новом и старом фонде технологии немножечко отличаются, но начало у всех одинаковое. Первое, что необходимо сделать, это определить высоту стяжки. Я уверен, что вы хотели бы, чтобы уровень в коридоре и у вас дома был одинаковый, чтобы когда вы заходили домой, вы никуда не проваливались или наоборот не наступали на ступеньку выше. Значит ли это, что можно заливать стяжку в один уровень с коридором? Нет, это не так, хотя многие любят в начале ремонта загнать ребят с полусухой стяжкой и залить все в один уровень. Это неверно. Сначала нужно сделать подготовку. Введем два понятия: уровень чистого пола и уровень грязного пола. Не очень научно, зато всем понятно. Уровень чистого пола — это верх вашего чистового покрытия. Ламината, плитки ПВХ, керамогранита — то, по чему вы ходите. А уровень грязного пола — это верх стяжки вашей. Верхний уровень стяжки часто называют черновым полом, но мы это не используем. Почему? Потому что когда вы делаете отметку на стене, вы там пишете ЧП. И тогда что чистый пол, что черновой пол выглядят одинаково, оба они ЧП, и люди могут запутаться. А если мы один ЧП, другой ГП, то все, никаких проблем нет. Теперь ставим лазер и даем отметку в каждой комнате на высоте 1 метр от чистого пола. Риски на стенах — это основа геодезической деятельности. Причем желательно дать отметку в каждой комнате, не переставляя лазер. Если вы переставляете лазер из комнаты в комнату последовательно, то вы берете отметку всегда от предыдущей риски. У каждой риски есть небольшая толщина, и когда вы будете переставляться, то вы с удивлением обнаружите, что между первой и последней риской у вас разница в полсантиметра-сантиметра. Ты ошибаешься. И то есть мы еще даже работать не начали, только подготавливаемся, а стяжка уже стала кривая на, грубо говоря, сантиметр на этапе подготовки. Так вот, мы ставим лазер в такое место, где луч будет задевать все комнаты, и потом от этой одной линии разносим уже все подробно по каждой комнате. Ошибки быть не может. Все, уровень чистого пола мы выяснили. Это метр от отметки на стене. Теперь нам надо вычислить уровень грязного пола. Открываем проект и смотрим на половые покрытия. У нас по всей квартире будет плитка ПВХ, и только в санузле будет керамогранит. Это санузел. Вот здесь вот. Только здесь будет кафель. Все остальное пространство на объекте — это ламинат. Под эту модель плитки ПВХ мы делаем стяжку на 1 см ниже плитки ПВХ, а под керамогранит на 2 см. Понятно почему. Потому что плитка ПВХ этой модели, она толщиной 9 мм, а керамогранит толщиной 15 мм плюс 5 мм еще оставляем на клей. Ровно поэтому мы по всей квартире заливаем стяжку на 1 см ниже чистого пола, а в санузле на 2 см. Все, супер, все уровни замерили, подготовились. Можно начинать заливать стяжку? Нельзя. Сначала нужно построить стены. Кстати, а можно сначала залить стяжку, а потом построить стены? Нельзя.
вы получите низкое качество стяжки. Давайте разберемся. Эта квартира 80 квадратных метров. Я могу залить ее целиком или по комнатам, где самая большая комната занимает 22 квадратных метра. И вот представьте, я беру, заливаю жидкую стяжку, и на следующий день она превращается в камень. Процесс затвердевания основывается на образовании химических соединений между известью, кремнеземом, глиноземом и водою. Цемент под воздействием воды связывает песок и отсев, вода испаряется и объем стяжки уменьшается. Переносим на нашу квартиру. Если мы зальем 80 квадратов единым фронтом, то стяжка при испарении воды не может просто взять, как пирожок, вот так вот сжаться и отступить от каждой стены в квартире по 2-3-4 сантиметра. Она тупо лопнет в нескольких местах самых слабых. И если повезет, то вы просто получите трещины. А если не повезет, то она может забухтеть и просто отвалиться. Более того, стяжка высыхает неравномерно. Например, в одной части квартиры у нас южная сторона, там тепло хорошо, в другой части квартиры у нас просто холодина страшная. В одной части она засохнет за 6 часов, в другой части за 12-18, например. И между твердой стяжкой засохшей и жидкой не засохшей обязательно будет трещина между твердым и жидким. Я стараюсь понятно объяснять, но мне иногда кажется, что от моих подробных объяснений становится только хуже. А если мы заливаем покомнатно по 10, 15, 20 квадратов, то усадка стяжки будет незначительной. На каждой двери у вас будет холодный шов, никак не влияющий на качество. Вот и все. Все вот так вот просто и сложно одновременно. По периметру стен обязательно используем мягкую демпферную ленту, чтобы стяжке было куда двигаться. Все, стены построили, теперь можно начинать? Нет. Вот теперь между новым и старым фондом пошли различия. В старом фонде обычно чудовищно кривые покрытия. Их в советские годы укладывали как попало. Укладываются плиты. Сварщик скрепляет их. После фундамента возводят стены. Работа строителей очень сложная. Всегда, отмазка найдется. Даже сложно сказать, с чем вообще это связано. Видимо, всем было просто наплевать. 8 сантиметров перепад на квартиру — это вообще не предел. Они могут быть с уклоном, с изломом, может быть вообще с огромными дырами к соседям. То есть, и вы это увидите ровно тогда, когда снимете свои полы. Ну, а пока вы ходите по своему линолеуму, вам этот ящик Пандоры просто не видно. Также, после снятия старых деревянных полов, а в 90% старого фонда именно деревянные полы, у вас получится огромный перепад между существующим коридором и вашими плитами перекрытия. На одном из объектов мы уже разметили уровень стяжки и с ужасом увидели, что нам нужно заливать где-то 10-15 сантиметров стяжки по всей квартире. Стоит сказать, что 5 сантиметров стяжки весит 100 килограмм. И на старые сталинские перекрытия заливать стяжку в 15 сантиметров весом в 300 килограмм на квадратный метр, ну, наверное, не очень правильно. Правильно, правильно, блядь. Хрен пойми, в каком они там состоянии. Поэтому мы заливаем всегда 5 сантиметров стяжки, а все остальное добираем изопинком или твердым ПСБСом. Важно отметить, что меньше 5 сантиметров стяжку заливать не надо, она треснет 100%. Настало время подготовки поверхности. Начинаем с того, что подметаем пол, убираем мусор. Основные огромные дыры в полу мы их запениваем или засиликониваем. Потом укладываем пленку и все стыки хорошенечко проклеиваем скотчем. А собственно говоря, зачем все эти мощнейшие мероприятия? Дело в том, что в состав стяжки входит вода, достаточно много воды, и после заливки она просто мечтает проникнуть к соседям, и пленка не даст ей этого сделать. И если в новостройках в большинстве своем перекрытия монолитные и в воде протечь сквозь бетон достаточно проблематично, то в старом фонде, где лежат плиты перекрытия дырявые или плохо уложенные, или с щелями между друг другом, или вообще деревянные полы, где вы просто стакан воды пролили, и через 5 минут он уже у соседей. Возвращаемся к пленке. Обязательно укладываем пленку не только на пол, но и заводим ее на стены хотя бы сантиметров на 20. Опять же, если мы это не делаем, то когда мы заливаем стяжку толщиной 5 сантиметров, вода перескочит через пленочку и через стены проникнет к вашему соседу. Вот такая хитрая вода.
И также особое внимание уделите прям дырам в перекрытии. Они есть обязательно у стояков, где проходят трубы насквозь. То есть если еще на перекрытиях трещины разглядеть достаточно сложно, то дыры, где проходят стояки, увидите невооруженным взглядом. Их надо или запенить, или замазать, или заклеить. Короче, чтобы туда ничего не проникало. Убить людей вода. Ну все, мы положили пленку, и казалось бы, надо бы уже укладывать изопинг, но чаще всего его уложить не получится, так как перекрытия конские кривые, здесь изопинг качается как платформы в цирке Дю Солей. Поэтому сначала делаем немножечко бетона и под правило делаем более-менее ровную поверхность. Это нужно просто для того, чтобы под изопинком не было никаких пустот. Все, разложили, пропенили. Если перепады особенно большие, например, там 8 сантиметров, то берем лист 5 сантиметров и 3 сантиметра. Между ними пенку, чтобы никуда не убежала, склеили, положили, все надежно. Все, поехали изготавливать маяки. Нам понадобится изопинк 3 сантиметра, шуруп 150 мм, чопик 51 и профиль направляющий 27 на 28, жесткий, кнауфский. Нарезаем лист полосками по 3 см, вкручиваем в него шуруп вкручиваем в чопик, засверливаем в перекрытие, добавляем пену, чтобы дырок не было. И край обязательно надо герметиком, и вовнутрь, что дырки надо герметиком запихать, чтобы не затопили соседи. Забиваем заготовки в перекрытие, выставляем их в уровень грязного пола, монтируем на заготовке профиль направляющий 27 на 28 и все, маяки готовы. Многие делают гипсовые маяки со штукатурным профилем. Это плохое решение. Гипс остается в стяжке и тем самым ослабляет ее. Да, не сильно, но зачем заранее портить свою же работу? Штукатурные профили сами по себе достаточно хлипкие, и когда тянешь по ним стяжку, то они могут элементарно прогнуться, ну и стяжка будет кривая. Ну и самое страшное, идет заливка, вы там таскаете тяжеленные ведра с бетоном, да, и тут бэм, случайно не заметили, там спиной сбили один этот маяк. Что теперь делать? Есть самый главный минус данной технологии, что когда заливается стяжка, как правило, случайно, нарочно могут задеть маяк, и процесс полностью останавливается. Мастера меня поймут, что если кто-то наступает, у меня даже было, скажем так, такое правило одно время, что если кто-то из подсобников наступает на маяк, то штраф 1000 рублей. Меня он тоже касался. Вот, чтобы это было честно. И поэтому мы старались не наступать, но все равно рано или поздно это происходило, и это останавливает весь процесс заливки. Ну, вы же не остановите заливку, да? Вы заливку продолжаете, попутно восстанавливаете быстро эти маячки. Гипс не успевает встать. То есть на гипсовом маяке гипсу надо застыть, чтобы маяк стоял крепко. Ну, в конце концов, у вас опять же получается кривая стяжка. Причем, несмотря на огромную предварительную подготовку. Нашим маякам в этом плане все равно. Если ты об него споткнулся, ты его погнул, вообще сломал напополам, просто выкинь его, одень сверху новый, все, заливка продолжается. Качество выше всяких похвал. Правилом можешь сверху тянуть, он не погнется никогда. Теперь устанавливаем армирующую сетку. Она должна лежать на пластиковых фиксаторах. Не на камушках, не на кирпичиках, а именно на пластиковых фиксаторах. Именно фиксатор сможет расположить сетку именно посередине, внутри тела бетонной стяжки. Если сетка будет валяться тупо на изопинке, то она не будет никак работать на изгиб и не спасет вашу стяжку от трещин. Если у вас по проекту есть теплый пол, вы можете сразу смонтировать его в эту стяжку. Поднимаем наверх все материалы, бетономешалку. Надо на 11 этаж надо поднять. И начинаем заливку. Лопата цемента, 3 песка и 5 отсева. Воды по вкусу, чтобы удобно было работать. Заливаемся покомнатно, а коридор заливаем в 2 этапа. Делим его на 2 части. Сначала одну половину вдоль, потом вторую половину вдоль. Если вы зальете коридор сразу, то вы просто не сможете уйти домой в этот день. Вам придется наступить на стяжку, а если вы на нее наступите, то вы ее испортите. Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда. Когда стяжка залита, на следующий день вытаскиваем маяки. Прорезаем шпателем по периметру маяка, потом с краешку подцепляем, постукиваем по нему, и он плавненько хорошо так выходит. Шурупы и стяжки можно выкрутить и использовать повторно, потому что стоят они как продукт ЦНЛ. Хер пойми, почему так дорого. Друзья, никогда не ведитесь на эту хрень вообще ни при каких раскладах. Маркетинговый бизнес, меня наебали, я тоже теперь должен 5 пятерых наебать, чтобы получать какие-то деньги. Это полная хрень. И ты пошел нахрен, я не думал, что ты мне такое предложишь. Если при этом вы использовали Knauf профиль, то его можно использовать повторно, но
не всегда. Для этого нужно мастерство, оно не каждому дано. Образовавшиеся полосы затираем. Для этого берем немного раствора и просто втираем его изопинком. Если сверху необходимо уложить керамогранит или кафель, то все. На этом ваша работа окончена. У вас идеальная поверхность для укладки керамогранита. Если там ламинат, паркет, плитка ПВХ, то вам еще нужно будет сделать наливной пол. Как его лучше сделать, есть там в предыдущих роликах. Опять же, я оставлю ссылочки в описании, в подсказках и так далее. Всегда помните, что стяжка — это такая грязная, громкая работа. И перед тем, как вы ее начнете, изучите закон о тишине в вашем городе. Обязательно узнайте, какие постановления есть у управляющей компании или у ТСЖ в вашем доме. Сделайте объявление, повесьте его у себя в подъезде, что вы будете делать у себя такую грязную работу, как бы громкую, там, извинитесь перед соседями, оставьте свой телефон. Это хорошо. Если вы смотрели наше реалити-шоу, как мы делали ремонт в квартире, то там один сосед вообще залетел и раскурочил нам молотком дверь. Но наша дипломатичная команда, как всегда, нашла индивидуальный подход к каждому. Срочно вызывай полицию. Ну и на десерт рассмотрим новострой. Он такой же, как старый фон, только чуть-чуть попроще. Чего часто нет в новострое? Охеренно кривых перекрытий, дырявых перекрытий и соседей, которые спят. А что есть? Первое, что есть, это отопление по полу. Если в старом фонде отопление происходит в основном стояками и они полы не трогают, то в новом фонде везде отопление проходит пополам. Второе — это водоснабжение и канализация. Если раньше кухня и туалеты находились исключительно около стояков, то сегодня в новом фонде вы можете перенести кухню и туалет хоть в другой конец квартиры и будете к ним тянуть как водоснабжение, так и канализацию. И третье — это электрика в полу. Если раньше розетки у нас были только в стенах, то сегодня под кухонный остров или под всякие детские развлекухи, розетки и электрика спокойно могут проходить в полу. То есть теперь в новом фонде, перед тем как заливать стяжку, вам нужно точно убедиться, что все коммуникации, все инженерные сети в полу проложены. Более того, в старом фонде у нас вообще не было такой проблемы, потому что там особо-то и перепланировку никакую не сделаешь, так как там большая часть стен несущие. Максимум, что можно сделать, и чем почти вся Россия занимается, это кухню с залом объединяют, и все, больше ничего делать нельзя. Ну и в новостройке шаги достаточно простые. Делаем гидроизоляцию, прокладываем инженерные сети, обязательно рисуем исполнительную схему, как проходят инженерные сети в полу, или снимаем все это на видео. Если в будущем вы решите поставить какой-нибудь шкаф-купе или продадите квартиру и правопреемник решит поставить какой-нибудь шкаф-купе или прикрутить шведскую стенку, что-то прикрутить к полу, то велика вероятность, что он просто пробьет или трубу отопления, или водоснабжения, или в электрику попадет, а менять их там достаточно сложно в стяжке. Укладываем изопинк, обычно 5 или 3 сантиметра, потому что перепады все-таки в новостройках не такие большие, как в старом фонде. А если перепад прям совсем маленький, можно просто какую-нибудь тонкую шумку кинуть и все. Дальше все как по накатанной. Маяки, демпферная лента, сетка, теплый пол по вкусу, заливка стяжки, доставание маяков, все как было. И сверху плюхаем наливной пол. И вот у вас идеальный, крепкий бетонный пол, который никогда не заскрипит, никогда не треснет, никогда не потребует ремонта. И если вы решите поменять напольное покрытие, то вы ни копейки не вложите в ремонт стяжки, вы только потратитесь на напольное покрытие. На дворе 2019 год, мир стремительно развивается, используются все более дешевые технологии, смартфоны меняются как перчатки, перегородки делаются такие легкие, из гипсокартона, все так быстро, легко, без оглядки, но я все же призываю вас в этой карусели легкости и безоглядности оставить для себя что-то крепкое, надежное, хотя бы у себя дома. Ну и ссылочки на шикарных дизайнеров-строителей вы, как всегда, найдете в описании. От души.